Это программа «Сухуми Тбилиси». Сегодня мы поговорим о так называемых выборах в Абхазии. Наша русскоязычная версия появится в социальных сетях под старым названием «Мировестник», а на грузинском она отныне будет называться «Сухуми Тбилиси». Сегодня наш гость Джемал Гамахария, председатель Верховного Совета Абхазии. Напомню зрителям, что программа «Сухуми Тбилиси» – проект Абхазского информационно-аналитического центра. Смотреть нас можно на всех платформах – YouTube, Facebook, TikTok. Так называемые выборы в Абхазии. Ситуация была напряженная не только непосредственно в эти дни, но и с осени в целом. Начнем с легитимности этих выборов. Понятно, что их почти никто не признает. Однако бросалось в глаза, что было много наблюдателей из стран, не признающих Абхазию вовсе. Среди них были Австрия, Испания и так далее. Аргентина. Поговорим о странах и об этом феномене как таковом. В Абхазии провели очередные незаконные выборы. Выборы, проводимые в Абхазии в условиях оккупации, незаконны по целому ряду причин. Главное, что это фактические выборы, проходящие без большинства избирателей. Выборы, проведенные в единице, созданные в результате этнической чистки. До этнической чистки, до войны 1991 года, количество избирателей в Абхазии составляло около 340 тысяч человек. Сейчас количество избирателей 134 тысячи. Представьте, какая разница. Почти 2/3 избирателей изгнаны с территории Абхазии. Насколько соответствует правде количество 134 тысячи, это еще под вопросом. В эти 134 тысячи входят северокавказцы, являющиеся гражданами Абхазии, абхазы, проживающие в Турции, Сирии и Иордании, имеющие гражданство Абхазии. Мы не знаем их точное количество, но если их убрать, то настоящее количество избирателей будет еще меньше. Участвовали 99 тысяч. Фактически, там не осталось человека, который бы не пришел к урне и не проголосовал за того или иного кандидата. Количество избирателей приблизительно составляет около 100 тысяч человек, то есть количество уменьшено больше, чем втрое. Естественно, такие выборы никогда и никем не будут приняты и признаны как законные, что касается так называемых наблюдателей. Стоит подчеркнуть, что они не представляли свои страны, так как Аргентина, Испания и множество других стран не признавали Абхазию. К слову, из стран, якобы признавших Абхазию, мы наблюдателей не видим. Но они есть совсем из других стран. Австрия, Аргентина, Бангладеш, Боливия, Гватемала, Германия, Греция, Доминиканская республика, Иран, Италия, Испания, Колумбия, Кыргызстан, Мексика, Южная Корея, Российская Федерация, Румыния, Северная Македония, Сербия, Танзания, Тунис, Узбекистан, Франция, Чили, Эфиопия. Возникает вопрос. Перелет из этих стран стоит денег. Кто заплатил эти деньги, понятно. У абхазов на это денег нет. Я глубоко убежден, что большинство этих людей либо живут в России, либо работают, либо учатся там, и они приехали таким образом. Что касается Германии, Австрии, Италии и Франции. У русских осталось столько агентов от бывших коммунистических партий, что они не знают, куда их девать. Вот и выбрали нескольких из них и привезли в Абхазию. Не верится, что они потратили свои деньги, чтобы посмотреть на выборы в Абхазии. В это никто не поверит. Это чистый блеф. Абсолютно незаконно. Все это одно из проявлений незаконности. Повторяю, что из якобы признавших стран Никарагуа, Венесуэла, Науру, Сирии мы наблюдателей не видим. Они из других стран, которые Абхазию не признают. Соответствующие страны, от имени которых были представлены наблюдатели, должны вдуматься, что это расшифрованная российская агентура. В большинстве проживающая в России. Это и так расшифровано. Есть человек из Франции, Арно Оливье Жан де Вилье, юрист, специалист по международному праву, по правам людей, проживающих на новых территориях России. Вот с чем и кем мы имеем дело. Повторю, соответствующие государства должны заняться этим. У них налицо расшифрованная агентура. У нас есть детальная информация, кто из какой страны и так далее. Материалы переданы в МИД. Надеемся, что соответствующие меры будут приняты. Как известно, будет второй тур. Изначально было понятно, что главные кандидаты Гунба и Ардзинба. Гунбу активно поддерживала Россия. С ним встретился Лавров. По моему наблюдению, когда заработал Сухумский аэропорт, видимо, там был Гунба, чтобы Россия его еще раз поддержала, мол, это человек, благодаря которому заработал аэропорт. Для меня прозвучал позитивный сигнал из Турции. Были разговоры об открытии там пары избирательных участков, но в итоге этого не случилось. В следующий тур перешли Гунба и Ардзинба. Второй тур был ожидаем на фоне острого противостояния. Понятно, что во втором туре Россия поддержит Гунбу. Нужно вспомнить, что за беспорядками осенью прошлого года, за которыми последовало бегство Бжания, очевидно стоял Ардзинба. Естественно, России такой поступок от него не понравился.
так как Россия пыталась протолкнуть законы, позволяющие ей заполучить абхазскую недвижимость. Понятно, почему Россия сейчас больше поддерживает Гунбу. Появилась еще одна теория, что Ардзинба протурецкий, и его может поддерживать Турция. Как вы это прокомментируете? Может, это просто миф? Начнем с вопроса избирателей в Турции. Спасибо турецкому правительству за то, что не позволили открыть очередной незаконный избирательный участок в Турции. Их открыли в Москве и Черкесске. После того, как участок в Турции был закрыт, множество активных сторонников Ардзинбы улетели в Сочи, откуда хотели въехать в Абхазию. А Россия всех их депортировала на 10 лет. Не пустив ни одного в Абхазию. Что касается того, протурецкий или Ардзинба, что является основанием? В первую очередь, все избиратели из Турции поддерживают Ардзинбу. Ардзинба учился в турецком колледже, открытом в Гаграх. Вот и все. Но я не думаю, что Ардзинба протурецкий деятель. Абсолютно все кандидаты в Абхазии, включая Ардзинбу, громко заявляют, что они рассматривают Россию единственным союзником и стратегическим партнером. Вы помните, что во время переворота мятежники держали в руках российские флаги. Но Россия восприняла это правильно. Эта махинация не сработала. Ардзинба – это личность, которая фактически противостоит аннексионной политике России в Абхазии. Россия ведь фиктивно признала независимость Абхазии для того, чтобы зафиксировать, что эта территория оторвана от Грузии, и постепенно сделать все для того, чтобы ввести эту территорию в состав России. Она делает это шаг за шагом. А Ардзинба и эта группа мешают этому. Как вы думаете, группа Ардзинба мешает попыткам России заполучить недвижимость, так как принципиально выступает против того, чтобы России досталась эта недвижимость? Или он хочет сам прийти к власти и передать ее России на своих условиях с целью получить долю и заработать? Я склоняюсь к тому, что там идет борьба против аннексионной политики России. Российские инвестиции и вся политика, проводимая ею в отношении Абхазии, направлена на аннексию Абхазии. Полная версия так называемого инвестиционного соглашения предусматривала передачу россиянам фактически всего Черноморского побережья, так как эти апартаменты строятся на Черноморском побережье, а не где-то в горах. Исторически известно, что Черноморское побережье имеет для России большое значение в стратегическом плане. Около 100 тысяч русских, включая членов их семей, получили бы имущество на территории Абхазии, то есть заполучили бы фактически все Черноморское побережье. Получается, что вместе с семьями это уже население Абхазии. Оставим в стороне Ардзинбу. Абхазы прекрасно видят, в чем истинная цель России. Кстати, один из так называемых кандидатов в президенты, Хурхумал, заявил то, о чем мы говорим в течение всех этих лет, с момента признания Абхазии Россией, что, объявив независимость, она забрала у Абхазии независимость. Давайте открыто будем говорить о том, Россия, да, наш стратегический партнер, сосед, это Российская Федерация. Мы должны завоевать в конце до концов уважение наших интересов и нашей точки зрения. Сегодня его нету. Сегодня мы зависимы, когда Россия объявила нашу независимость, она ее забрала. Почему мы ее отдали? Эти слова войдут в историю. Сам Хурхумал получил на так называемых выборах 1% голосов. Но этим заявлением этот человек войдет в историю Абхазии и, может, даже в историю всей Грузии. Никто подобного не говорил в ходе избирательной кампании. Он сделал это заявление, когда все 5 кандидатов проводили пресс-конференцию. Такие заявления делают у нас с 2008 года постоянно, но от абхазов мы услышали такое впервые. И там никто не возразил этому. Никто из кандидатов не сказал: «О чем ты говоришь, независимость предоставила нам Россия». Все понимают, что признание независимости было первым серьезным шагом к аннексии. Какую группу представляет Хурхумал? Гудаутскую или Очамчирскую? Родом он из Ткварчели, но считается человеком Ардзинбы. В социальных сетях пишут, что это кандидат, подкинутый Ардзинбой, чтобы отобрать голоса, допустим, у Гунбы. Появились очень интересные скандальные аудиозаписи разговоров членов штаба команды Ардзинбы, которые не очень лестно отзываются о проживающих там армянах. На второй тур очень сильные надо выводы делать, и в том числе и по армянам. Там и абхазцы много где подвели, но армян с ними надо уже по-другому работать. Их только надо пугать и вашу маму выебем, а то по-другому елцом. Армянский, блядь, президент, армяне надо отключать. По-моему, 99% армян проголосовали именно за Гунбу. Получается, что эта группировка Ардзинбы в принципе не скрывает своей агрессии к армянам. В течение всех этих дней после так называемых выборов и частично до так называемых выборов, но особенно после так называемых выборов, разжигается очень агрессивная кампания против армян.
Армяне компактно проживают в целом ряде сел. Сейчас уже опубликованы данные по участкам, и если к ним присмотреться, по селам очень хорошо видно, что во всех абхазских селах победил Ардзинба, а в неабхазских селах, особенно в армянских селах, победил Гунба. Получается, что президент абхазов Ардзинба, а не абхазов Гунба. Конечно, абхазы тоже голосовали за Гунбу, но в меньшинстве. Как распределились голоса в Сухуме? В Сухуме проживает смешанное население, поэтому результаты соответствующие. Но Гунба действительно не получил больше половины. Нет, не получил, но там не идет речь только об армянах. Все неабхазское русскоязычное население голосует за Гунбу. Кстати, Гунба победила в Гальском районе, потому что эта группировка Ардзинба считается больше националистической и шовинистской. В соцсетях опубликована не одна запись. У меня в телефоне есть несколько, и там говорят такими нецензурными и неэтичными словами. Есть даже прямые призывы к запугиванию, изгнанию из Абхазии и так далее. Противостояние накалилось до такой степени, что армянская община Абхазии и их председатель Минасян обратились с заявлением к так называемому исполняющему обязанности президента, всем силовым структурам, де-факто парламенту, так называемой службе безопасности, так называемому МВД, так называемой прокуратуре и так далее, с требованием провести расследование. Это было на фоне записей. Да, это исходя из этих записей, обнародованных в соцсетях. Это противостояние еще больше обострится ко второму туру. Теперь так вообще армянское население будет голосовать за Гунбу. Да, это противостояние наоборот играет на руку Гунбе. Может, даже эти записи распространили спецслужбы, чтобы повлиять на выборы. Не исключено, что это так и есть, чтобы действительно запугать армянское население и чтобы голосовавшие за Ардзинбу в первом туре не голосовали за него во втором туре. Там есть армяне, голосующие за Ардзинбу. Их мало, но их могут переманить и заставить голосовать за Гунбу. Вы упомянули заявление Хурхумала, которому никто не возразил. На что это может указывать? В Абхазии тайно растет антироссийское настроение? В Абхазии всегда было антироссийское настроение, но в последний период это стало проявляться и приняло открытый характер. Раньше это скрывалось, абхазы пользовались этим и кричали «Россия, Россия», использовали их, чтобы те что-то там финансировали. А сейчас ситуация совсем другая. Теперь Россия взамен этой доброты уже требует абхазские территории, их освоения, ее аннексию, введение Абхазии в правовое поле России напрямую. Все соглашения, оформленные за последние годы, были напрямую направлены на это, и население уже не может молчать. Это антироссийское настроение, которое всегда было в абхазском обществе, уже стало открытым и явным. Вы ожидаете какой-либо сенсации во втором туре? Или, наверное, победит Гунба? Гунба победит в любом случае. Победит в кавычках, конечно. Мы уже видели, как распределен этот электорат и какое давление оказывается на разные социальные и этнические группы в связи с этими выборами. Естественно, угрозы со стороны России будут продолжаться. Что мы получим после этих так называемых выборов? 1 марта состоится второй тур, и мы снова получим ту же команду, которая население фактически свергло 15 ноября. Это очень интересно. Зачем они тогда боролись? История пока не знает случая, в том числе в Абхазии, чтобы народ вышел, объявил мятеж, сверг власть, а потом на очередных выборах победил представитель той власти. Представитель свергнутой власти, как правило, либо вообще не участвует в выборах, либо гарантированно проигрывает в случае участия. В этом случае мы видим, что побеждает Бганба. Что это значит? Все проблемы, которые привели к 15 ноября, остаются проблемами. Соответственно, как и раньше, в Абхазии не было никаких перспектив и будущего, точно так же у нее нет никакой перспективы и будущего. Те же проблемы, то же противостояние, и мы получим те же результаты. То, что Россия заявила, что готова пересмотреть отдельные пункты этого соглашения, не должно вводить в заблуждение. Уточним для зрителей. Это касается инвестиционного соглашения. Речь идет о вызвавшем мятеж инвестиционном соглашении, предусматривающем строительство апартаментов. Эти апартаменты строятся на определенной территории, Черноморском побережье, и это вызвало мятеж. Теперь российская сторона говорит, что готова пересмотреть это соглашение, и может быть так и будет.